Сейчас вырубит. Я подумал, там пожарные идут. Потяни. Там пожарка приехала, блин. Ну, в такой... Сигнализация пожарка. Все очевидно. Огонь. Мы горим, мы горим. Надо спрятаться. Надо спрятаться. Это страшно, капец. Да. Я такую сигналку в жизни не слышала. Ты послышала сигналку в школе, когда тебя не было. Мы, короче, когда заканчивали школу, да, под конец сигнализация сработала, там не говорили, там прям орала вовсю. Такая. Нет, громче. Чай попьем блинчиками в последний раз. Она не любит блинчики. Все плохо. Прощайте, мои подписчики. Прощайте.